Всем здорово, ребят, с вами Козя, и я опять на каникулах. Сейчас я кое-что сделаю очень важное. Я опять на каникулах. Что же, погнали. Итак, сегодня я на завтрак буду, наверное, вот это вот. Thank you. Your account has been automatically charged. Круто. Пока что не допустим. New food high score. Ой. Ну ладно, сама закроется. Так. Стакашка у вас есть здесь? Так, окей, чаечек. Возьмем. So convenient. Окей. Ставим здесь. Что у нас? Итак, я уже на пляже. Да. Сейчас посмотрим, что у нас здесь есть интересного. Ну, конечно же, водичка, в которую я не могу зайти. А, нет, вот все могу. Хе-хе. Хе-хе-хе. Тут какие-то монетки валяются все время. Подержишь? Так, мы продолжаем. Извиняюсь. Здесь есть море. Пойдем посмотрим, что у нас дальше. Так. Гимнастика. I am content to see that you are compelled to yoga. Here are the required accessories. Please follow me to achieve a state of optimal processing. That is very yoga. Ой. Don't forget to breathe. Feel your human tension releasing with every procedure. Yes, feel the energy going through your body. And here is the final pose for today. Great job, human. Keep following the optimization. So, that was great, human. This yoga was especially yoga thanks to you. You may keep the smart bells if you like. Окей, погнали дальше. Вот я вижу, вот там какая-то фигурка есть. Пошли. Hey, human! I've told bots I'm a supercomputer drilling machine. But I Кажется, я think I буду got over my готовить. head. Can you help me clear some of these requests? Круто. Давайте. Ого, готовить. Наверное, этот. Конечно, не похоже. Не похоже.
Готово. Кому там нужно было это отнести? Песчанику. Тут единственный со шляпой. Thank you. This is a perfect meal from every angle. Готово. Погнали готовить следующий. Верчу здесь. Погнали. Это было легче. Эй, I could use a recharge after all the sports I've done. Thanks. круто. Так, я тут еще что-то увидел. Вот какая-то фигурка. Здорово. Welcome to the dock shop, human. Hey, you're my first customer today. Let's make a memory together. Take a selfie and hand it to me so I can frame this moment. And don't forget, your camera hovers, my human. It will let you strike a sweet pose. Вот это я заберу себе за моей камерой. Окей, чувак, держи. Awesome! Nice selfie, human. I'll put it on the wall so we can remember this moment forever. Oh, Bites! Here's a memory for you. Так, окей, вот это вот я заберу себе. Смотрите. I hope you had an excellent time vending. И еще... Awesome shopping with you, human. Что это? Окей. Погнали. Сейчас нормально. Погнали дальше. О, тут для меня местечко есть. Итак, мы продолжаем. Так, у нас тут вот такая вот башенка. Мы ее должны построить. Это вообще не понимаю, что по сути вот такие нам нужны. Построй. Так. Как я должен понять, что это оно? Ой-ой.
use a little work, but I know you can fix the top to make it match the blueprint. There are only 5 blocks, but you stacked them just right, human. Вот смотреть. Так. Послушайте. Так. Наверное, так. It looks like there is something off with the top. Make sure it matches the blueprint. Так, вверх вниз. Так, теперь это выглядит так. Давай. Excellent job, human. You're showing some serious promise as a sandcastle architect. This calls for a new memory. Наконец-то. И у меня есть новое развлечение. Помните этого чувачка? Welcome to the dock shop, human. Oh, hi there. Are you also on vacation? Great. My sibling bots and I couldn't decide which vacation we wanted to go on, so we each went with our favorite. Now, I have to prove to my siblings that beach vacation is the greatest vacation. Oh, hey, could you help me out? There are sketches of all the best vacation moments. All right. Now my siblings will see how much fun I'm having. Oh, and by the way, human, you can replace any photo on the stand, as long as... Так, нам нужно сюда что-нибудь закидать. Так, давайте кинем. Сюда это. Это нам больше не нужно. Nice! It's not a beach party without some Gourmet grub. Whoa! That's an entire set! The fun of beach vacation has really inspired you, human. Take this memory. О, вот как раз таки рыбки. 4 монетки. У меня есть столько монет? Нет, еще 2. Погнали, добудем монеты.
фотку сделаю я уже у себя в номере. Ой, здесь игрушка какая-то есть. Хотят, а? Пацаны, погнали под воду. Thank you, human. 2 more butterflies will really make my screensaver a reality. Окей, подождите. Помотаем. Готово. Теперь операция скрытый человек в воду. Что это вообще? Спасать квадрат. Oh my, would you look around? There are so many butterflies on this beach. Ice emotion. All of these tiny creatures. Would you be a kind human and fetch me 3 different types? You're very shy, so move slowly. The beach, an interface between surf and turf. Here you can experience the land breaking down. Снимаем шляпу. Погнали в другое место с водой. Смотрите. Эй. Pass accepted. You now have enough memories to access the dive site. Paging the self-driving boat. Let's go, human! Hop on board and throw the switch. To go to the dive site, just push that lever to the max. Вот. Welcome to the dive site. Move off the back of the ship to go diving. Leaving the ship is a waiver of all liabilities on behalf of the resort. Enjoy your dive, human. Итак, погнали дайвить. Вау! Сейчас будет, я видел, тут какой-то был фото. Well, look here! You found one! It's even bigger than I projected. Stingrays were discovered by Raymond Sting in 1703. I hope the fish in the picture will school you to look for the more unique creatures of the sea. Так, мы сейчас фотоем зверей. Зверей. Где наши звери? О, монетки. The octopus is an early ancestor of the hexadecipus, which has 16 appendages. That's a perfect sea turtle picture. Oh, look at its bilateral symmetry. We're making wonderful progress. Oh, I've learned so much about the ocean with your help. Here, you deserve this memory. Ой, блин.
I'm going to work on expanding my diorama further. If you come across any new creatures, be sure to send those photos my way. Погнали туда. Что у нас здесь? Здесь пианино. Вы поверите, пианино. Listen to that! Those shells make quite a satisfying noise. Hello, human. I've been researching this wreck for the longest time, but a mystery still eludes me. They say Bodbeard had a favorite sea shanty that would play every time they set sail. But I can't figure out how it went. Well, there must be some kind of clue around here. Well, there must be musical clues around here somewhere. Oh, if only my software was coded to move literally anywhere but this exact spot. Итак, я уже пришел домой. Так, я уже пришел домой, ха-ха. Так, погнали, я сейчас сфотаю эти самые, правда, я не знаю где. Сейчас посмотрим. Можно, конечно же, здесь. Сейчас. Я тогда сделаю вот так, смотрите. Я сделаю вот так. Так. У меня же еще игрушка. У меня полно монеток. И у меня еще фотка Кдабика осталась, кстати. Там и сюда. Сюда. Я не понимаю, зачем мне вот эта вот фигня. Как ее удалить? Окей, стоп. Достаем фотоаппарат. Раз. Два. Три. Да, зараза. Что, у меня приближалка, что ли, стоит? Хе-хе. Так, вот это мы тоже себе возьмем. Backpack full. Серьезно? Чё, как я выгляжу?
чем разница. Фигня какая-то. Да блин. Так, погнали в магаз. Ну и так далее. Пойдем, пойдем. Так, я уже здесь. Погнали, дадим фотку. Здорово, чувак. Я помню, тебе нужно было... Вот это вот. Nice one, human. Really shows off the monetary value of the beach. Oh, and by the way, human, you can replace any photo on the stand, as long as it matches the original. Так, нам нужно... I'm glad you found the time to join me at the yoga station. Shall we begin? Grab these weights to begin. Готово. Я сделал фотку, теперь придется сделать йогу. Great job. Please keep following the optimization. That was great, human. This yoga was especially yoga thanks to you. You may keep the smart balls if you like. Hey, it's a handball! Let's play! The rules are simple. Get the ball past me, and I'll hand you a point. Try to beat my high score, human! It's okay, human. With more training, you can get that high score. Human, that's not really a ball. But we can still play catch. The sun is on, the water is wet. It's time to sports. Pass me a ball, and then it's game on! Even though this isn't a ball, we can still play catch. Ладно, окей. Погнали. Дадим фотку этому самому. Здорово, чувак, сейчас я тебе дам денег. Perfect. I'm feeling more calibrated just looking at the picture. Oh, and by the way, human, you can replace any photo on the stand, as long as it matches the original sketch. Да. All right. Welcome to the dock shop, human. Окей. Давайте посмотрим, что мы можем купить. Я вот хочу вот такие вот очки. One, two, three, four. Блин. Вот так вот. Да, теперь я такой. Погнали, что у нас здесь есть? Окей. Я возьму мороженку. Где вся мелочь? Вот такой вот. Human, you gotta vent for yourself. Заряд. Все, да, здесь у меня запас.
Ладно, окей. Погнали дальше. Я не знаю, куда пойти. Давайте я пойду домой. Мячик. Погнали к этому отодвинению. Зараза. The staple of every beach. Let's play beach ball! When I hit the ball to you, you hit the ball back to me! Don't grab it or let it hit the water. Let's see how many points we can score together. Nice! Wow, human! You're pretty! Mahler. I know lots of different games. I just need you to bring me a new type of ball and I can show you another game. О, гантелька. Соберем себе пару монеточек. Окей, что же. На этом день у меня заканчивается. Да, заканчивается. Поэтому мы идем спать. Я сейчас вещи все сложу. Так, давайте все вместе. Так, фоточку я в другое место положу. Окей. Давайте еще положим фотку. Я ее не отдал там чувачку. Давайте еще поедим немножечко. Совсем чуть-чуть. Наверное, возьмем вот эти Thank вот. you. Your account has been automatically charged. Возьмем еще. Just because it cost us nothing to make doesn't mean you don't have to pay for it. Еще возьмем. Miniature snack, microtransaction. Wow, you have expensive taste. Давайте закроем ее. Плевать на упаковку. Так. Что же. Где подушки? У меня подушки исчезли. Нет, я серьезно, у меня подушки исчезли. Где все подушки? У меня нет подушек. Ладно, окей, так поспим. Что ж, сегодня был классный день. Классный день, сказал. Что ж. Всем до встречи.
Всем до завтра.